Это нас ударили кассетой. На... Вот это полтора часа назад был удар? Приветствую вас. запах еще есть. А ей повезло, ей осколок просто кожу вот так вот рассек. Прошу. У вас сегодня второй день рождения, да? Да. А у меня в день рождения вот это прилет был. То, что меня немножко побило, это такое. Да, Лена, то... Ну, это мелочь, это танковый, скорее всего. О, ага. Здесь просто луки, Земля мясо. Да, и поэтому она не, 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 не Станочка, разлетается. Да, Ой, какая моя красота. Девочка. Моя девочка да. Красава! Аккуратно, может укусить. Я понял, понял. Я не лезу к тебе. А Страпчиво. Вот это у нас два жеребята, жеребенка. Вот. вот этот самый маленький. Вот ему два с половиной месяца. Вот. Ой, ты красивый какой, малыш. Это кокос. Кокосик. Кокос, знаешь почему? Погиб да. парень. Погоняла кокос. Здесь военный. Да, ага. Погиб в тот день, когда этот родился, ага. и мы его назвали Кокосом. Ох, там тоже на... же ребенка натерпелись, натерпелись а? Ох, вы натерпелись. Как они реагируют вообще на прилет? Спокойно. Спокойно. Спокойно? А, они уже привыкли. Вот это ребятки. Красавчик. Они... Ну как их бросить? Никак, я... никак, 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 никак. Ой, Сегодня, хорошенько. когда вот это прилет был, сынишка звонит, говорит, я подлечу, там у него легковая машина, ага. говорит, вас загружу, вывезу, а. я говорю, едешь? Нет не поеду. Ну, все. Я однозначно не еду. У нас россияне обрубили тут по полному. Да. Вот это Синьковка. Ага. До Синьковки тут пару километров, чтобы вы понимали. Прибегает парень ко мне, говорит, Володя, там чудак бросил пони, лошадей, э, смотался в Россию. Говорит, заберите хоть кого-то, я прокормить не могу. А парень наркоманца. Угу. Я говорю, ну хорошо, пойдем. А у меня был жеребец в это время. Угу. Я говорю, я не могу взять, ты пойми, девочек, потому что ну, будет, ну, он с ума сойдет. Короче, я беру одного понечку, привожу сюда. На следующий день убивают моего жеребца. Я иду к нему, говорю, давай остальных понечек. Я забираю всех понечек. Проходит где-то неделя, прибегает ко мне парень. Он тоже уехал сейчас, он сам западный, уехал туда. Прибегает парень, э, Петя Стибиш, говорит, Володя, ты лошадей возьмешь? Я говорю, каких лошадей? говорит, Валерка лошадей бросил, а им пипец. Они просто на минные поля там выходят, uh -huh. а у нас же тут заминировано. Uh -huh. Он говорит, они... я, я говорит, шел, они на минных полях гуляют. Я говорю, что все живы, все живы. Пошли заберем. Мы пошли забрали лошадей. Ну ось таких, в таких умовах люди живут. Треба вывозить. Треба вывозить, але треба спочатку знайти куди. Тому що вывезти з горячки, це багато розуму не треба. Це 30% від всієї справи. Треба знайти куди людей везти. Та тварин теж. Вітаю вас, 26 вересня. Ви не уявляєте, як складно було знайти е, транспорт, щоб вивезти все ж таки худобу з е, цієї ферми з під Куп'янська. Коли водії чули Куп'янський район, вони бросали слухавку. Максимум, куди вони можуть доїхати, це до Шевченкова. Це в 60 км звідси. Ми знайшли. Е, ні, не це. Ми знайшли, знайшли справжній скатовоз. Це в нас хто Тайсон зараз? І... Тайсон і Риш. Ага. Славко, дякую тобі. Дякую щиро тобі за цю автівку. Красотка. Ось так. Під обстрілами продовжуємо завантажувати. Бентежать те, що зараз у Куп'янську дуже сильно обстрілюють переправи. Шоколадка і бой. Гарнюні. Маленький, маленький, подожди. Подожди, малышок, малышок, подожди. Да. Лучше его. Тихо, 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 тихо. Хороший мальчик, хороший, хороший. Тихо, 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 тихо. Заходи. Давай, давай, кокосик, кокос, кокос. Нас тут вот, не так. Просто помещается? Поместится. На вторую фотку этой колышки, если что, со мной. Да, да. Все, дог... Ты с тебе челкой будешь, добрый. Вот такая у нас компания. Фу, с Богом. Синькивка пылает, там нормально. Да. Вон, как оно горячее. Да, давай, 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 давай. Класс! Да. Хорош! Первую партию доставили в безопасное место под Харьков. Влад, дякую тебе за то, те, что предоставил свои луга, свои угодья. Сейчас вивантажуємо э, всіх коней и едем снова за э, следующими тваринами. Звездочка! Привет, хорошенький! Выходи, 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 хорошенький! Все, побіг, побежали. Так, ну что, эвакуация продолжается. Другий заезд. как тихо, да? Надеюсь, что так и будет дальше. щупают, бьют, бьют. А, гляньте, яка луна. А, она, она будет светить. Моя девочка золотая, моя ласточка, моя крошечка, моя говнюшечка. все, все, 27 вересня, другий день евакуації. Петропавлівка, в кількох кілометрах від Сімківки. Заводі, воно зараз ці. Заходи, заходи, заходи. Заходи, заходи, заходи. Я, якщо чесно, не знаю, як ці тваринки... Взагалі жили в окупації. Ну все, остальных давай загоним Слушайте, ну это бинго. Привет. Останнее. Это дуже, дуже добра справа. И, очень дуже файно, что вы это сделали саме тут, а не, не, в авто. Опа, Опа. закрывай.

Ну, она красивая, красивая, спору нет. Все, поднимай, поднимай. Давай, давай. давай, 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 кушай, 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 кушай. Заходи, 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 заходи красавица, есть! Да, да, да. Вот же, 15 э, э, коз забрали еще одно. Одну свиню, то 27 баранив. Это второй день эвакуации. Завершено. Вот они. Все в сборе. Все в сборе.